Да. Решил поменять эти штуки на машине. Машина Шкода Фабия 1.9 TDI. Но оказывается, чтобы это поменять, надо снять весь подкрыльник. Пришли эти штуки у меня. Надеюсь, что они подойдут. Ну, дальше будет видно. Снял я это подкрыльник. И вот там аж две маленькие, вот такие вот у нас. Надо открутить винты. Ну, короче, как бы будем делать. Смотрел видео в ютубе, но там такого не было. Там просто снимают колесо и сразу можно это амортизатор открутить. Но здесь как-то что-то другое, не знаю. Ну ладно. Да, короче, вытащил я амортизатор. Он у меня хороший еще. Здесь вот такая штука. Надо будет сейчас открутить. Как поставлю все, то покажу вам, как это выглядит. Так, все почти. Сейчас буду закручивать. Все установил. Еще эти не закрутил болты. Здесь тоже не закрутил. Ну, как говорится, поддомкратил. У меня два этих для автомобиля домкраты. Один маленький такой, второй тоже такой. Обязательно под машину подложил колесо, чтобы было более или менее хорошо. Безопасно, так сказать. Ну, закручиваем все и посмотрим, как все оно будет выглядеть. Ну, в принципе, такого труда можно и самому это сделать. Так что учите, смотрите и делайте сами. Но проверяйте. По пару раз лучше проверить, чтобы не было незакрученных случайно болтиков. Вот так все. Сейчас собрал я. Замечательно. Стоит так. Чуть-чуть в одну сторону, ничего страшного. Супер. Вот. Раньше вот этот старый у нас. Какой он маленький. Короче, только шляпа осталась. Больше ничего. Все, болтики смазаны. Все закручено, ставим колесо. И нас еще ожидает еще одна сторона. Ну, надо сделать.